Если быть бдительным, то рано или поздно это окупится. Это актуальный совет накануне длинных новогодних праздников. Где заканчивается граница между развлечениями и риском, обсудим прямо сейчас в программе интервью в эфире главного телеканала «Республики». Сегодня с нами Петр Ильин, государственный инспектор Республики Башкортостан по пожарному надзору. Петр Иванович, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, где проходит граница между развлечениями и риском во время новогодних праздников, если мы говорим по пожарную безопасность? Ну, пожарная безопасность – это очень широкая тема, мы много об этом говорим. И здесь, естественно, нужно, и в том числе в новогодние праздники, соблюдать требования пожарной безопасности. Ну и хотелось бы сегодня отметить про тот, можно сказать, даже такой обязательный атрибут, не обязательный, но он, который помогает ощутить праздник, праздничное новогоднее настроение – это пиротехнические изделия. Потому что именно бдительность, как вы правильно сказали, она помогает действительно в какой-то мере сохранить и здоровье, и имущество, но если, соответственно, правильно соблюдать требования безопасности, которые необходимы при использовании пиротехнических изделий. Вообще это популярное такое развлечение в новогодние праздники, ну и вообще в праздники, да, и что говорит статистика, где есть опасность? Ну, пиротехнические изделия у нас традиционно используются, наверное, каждый знает, там в Новый год, когда бьют куранты, потом во дворах там пиротехнические изделия, салют. Ну и сейчас у нас надвигается, там, можно сказать, где-то у кого-то будут на работе какие-то, может быть, застолья, может быть, в школах какие-то утренники там, и так далее. Поэтому пиротехнические изделия, как правило, вот именно в Новый год они наиболее часто используются. Естественно, они могут использоваться и в течение года, но вот, как правило, именно в Новый год наибольшее количество пиротехнических изделий как раз у нас, в том числе и происшествия с ними, происходит именно вот в период новогодних праздников. А вот что говорит статистика по происшествиям? Чаще всего что происходит? По происшествиям это могут быть разные случаи с пиротехническими изделиями. Это может быть как и пожар возникнуть от непосредственного воздействия пиротехнических изделий, так и травмы. То есть это непосредственно от воздействия от взрыва, там, может быть от попадания пиротехнических изделий. Это могут быть и разрывы каких-то там рук, даже конечностей, ну и, соответственно, если не соблюдать требования определенные. Ну и вот, как я говорил, что и бывают случаи пожара происходят. В этом году, кстати, уже были такие случаи. Какие рекомендации дает МЧС по тому, где покупать фейерверки, пиротехнические изделия, да, на что нужно обращать внимание, срок годности, может быть. И мы знаем, что чаще всего дети просят их купить. Вот есть ли какие-то здесь тоже рекомендации отдельно для родителей? Да, вот здесь нужно обязательно отметить, у вас достаточно правильный вопрос. То есть пиротехнические изделия, они все разные. Сами понимаете, если кто-то когда-нибудь покупал, их очень много видов, очень много различных и хлопушек, и простых бенгальских огней, они тоже относятся, кстати, к ним, ну и различных салютов, которые там запускают. И вот пиротехнические изделия, они должны продаваться именно в специализированных магазинах. То есть у нас существует технический регламент по безопасности пиротехнических изделий, это Таможенного союза в целом. И там есть определенные требования. Есть классы опасности пиротехнических изделий и требования по продаже, в том числе, таких изделий. Почему я говорю о специализированных магазинах? Потому что для безопасности, в том числе хранения, продажи этих изделий, есть требования там, по объему размещения, по хранению их там, и так далее. Поэтому такие изделия не следует покупать в магазинах, в обычных, я имею в виду, в каких-то стихийных лавках, на рынках и так далее. То есть, как правило, это изделия не сертифицированы. Что значит сертифицировано? Это значит, что изделие проверено. То есть существует лаборатория, которая проверяет эти пиротехнические изделия и сертифицирует то или иное изделие по классу опасности. И, соответственно, у нас есть требования по тому, что на пиротехнических изделиях в обязательном порядке должна быть у нас инструкция на русском языке. Это обязательно. Ну, для чего это, да? Вот обязательно нужно отметить. Для того, чтобы, как я уже сказал, их очень много. И они все разные. И все-таки я советую гражданам перед применением пиротехнических изделий все-таки ознакомиться с этой инструкцией, прочитать ее внимательно, ну, естественно, соблюдать ее. Ну, это вот как мы начали интервью, эта фраза, она очень здесь кстати, поэтому иногда лучше проявить лишнюю бдительность, прочитать, убедиться в безопасности, чем потом, возможно, это приведет к каким-то тяжелым последствиям. А если покупать через интернет, то как это сделать правильно? Через интернет тоже. Вот смотрите, у нас есть требования законодательства, что пиротехнические изделия не должны продаваться лицам младше 16-летнего возраста.
Это неспроста, это связано как раз с обеспечением безопасности. Вот у нас в этом году уже был случай, у нас в одной из школ города Уфы дети школьного возраста, да, там 7 класс, баловались с пиротехническими изделиями, казалось бы, просто обычные хлопушки, но тем не менее начался пожар. Школа — это объект с массовым пребыванием людей, и, слава богу, в этом случае начавшийся пожар не привел к каким-то тяжким последствиям. Так вот, про интернет-магазины. Вот прошу родителей все-таки следить за тем, чтобы дети не смогли купить через такие магазины такие пиротехнические изделия. Лучше детям самим приобрести и вместе с детьми, потому что детям, как правило, это наиболее интересно, да, салюты посмотреть. Вот вместе с детьми это все-таки соблюдение требований безопасности, это будет наилучший выбор, дабы обезопасить от каких-то там тяжелых последствий. И вот как раз я рассказывал про случай в школе. Там как раз дети приобрели через один из интернет-магазинов, используя просто там аккаунт старшей сестры, купили, ну, получается, указав неверный возраст. Вот так. Ну, то есть законодательство не нарушено, но тем не менее вот хитрость такая со стороны несовершеннолетних детей, она произошла. Да, ну и, как я уже отметил, привело это к последствиям, который возник пожар в школе, ну и хорошо, что не привело к более тяжелым последствиям в виде погибших и пострадавших. В любом случае отвечать родителям, поэтому Да. еще раз повторяем, что родителям нужно здесь все-таки проговорить. Если мы говорим про новогодние украшения, елки, гирлянды, то какие рекомендации у экстренных служб здесь? Ну, здесь еще что вот про пиротехнические изделия, раз мы про елки и гирлянды, я все-таки это не проговорил. Хотелось бы отметить, что вот утренники в школе, садиках и так далее, тут нужно помнить, что у нас в соответствии с законодательством, в соответствии с требованиями пожарной безопасности, что в любых помещениях, в помещениях любого класса функциональной пожарной опасности нельзя применять пиротехнические изделия, за исключением пиротехнических изделий первого класса по опасности. То есть это бенгальский огонь и хлопушки. Вот их можно, соответственно, другие изделия именно в помещениях, внутри помещений, да, их применять категорически запрещено. Почему? Это связано как раз и с безопасностью, с тем, что может возникнуть, как я уже описывал, пожар от любого из пиротехнических изделий. Но не только пожар, но и какие-то травмы. Да, это потому что, как правило, связано с хлопком, с какой-то взрывной энергией, да, при срабатывании пиротехнических изделий. Поэтому для обеспечения безопасности их запрещено применять именно внутри помещений, любых помещений. Вот. Ну и про елки нужно сказать, что да, они будут, да, всегда мы ждем этого, но тут нужно тоже определенные требования безопасности соблюдать. В первую очередь это относится к гирляндам, да, свечащимся, которые подключаются у всех. И такие случаи в Новый год, каждый год, в принципе, они случаются у нас. Вот мы этого, как можно сказать, даже ждем, поэтому просим все-таки каждого посмотреть на состояние. То есть, вы знаете, гирлянды, они на елку наматываются, красиво, хорошо светятся, но перед тем, как это сделать, нужно все-таки проверить целостность проводов, да, чтобы они где-то, может быть, за год, пока лежали, не перетерлись, не повредились, то есть, там, чтобы изоляция была вся целая. Ну и, соответственно, розетка, куда подключается это изделие, она должна быть тоже исправна, без видимых каких-то повреждений, целая. Ну, это как минимум обезопасит вот этот момент именно с гирляндами. То есть, проще говоря, не начнется пожар? Ну, в большей степени это защитит. То есть, если будут они целые, и розетка, и сами гирлянды, ну, соответственно, тут еще нужно указать сами лампочки, которые на гирляндах есть. Если они сразу же, сами гирлянды, во-первых, да, допустим, заводского изготовления, какие-то там, может быть, ну, плохие, старые, может быть, еще что-то. То есть, если они нормально заводского изготовления сертифицированные, то лампы, которые там стоят, даже если они перегорели, то все-таки нужно менять именно на такие же. Потому что даже увеличение мощности этой лампы может привести к перегрузке самого провода этой гирлянды, ну и что в конечном счете может привести к пожару. Есть ли еще какие-то рекомендации, Петр Иванович? Ну да, еще отмечу про пиротехнические изделия, опять же, просто это действительно актуальная тема. Хотелось бы отметить, что даже салюты, обычные салюты, которые запускают в новогоднюю ночь, бывает, что ихний снаряд попадает кому-нибудь, например, на балкон.
такое действительно было. Вот у нас даже в Уфе 2 года назад такое было, когда попало одному из жителей на балкон, и там начался пожар. Поэтому, если все-таки запускать пиротехнические изделия, нужно на какой-то открытой площадке, да, чтобы подальше от машин, подальше от домов, закреплять в соответствии с инструкцией изделия, поджигать это пиротехническое изделие на вытянутой руке, не наклоняться над ним. Если пиротехническое изделие не сработало, то есть подожгли, отошли, ждем, ничего не происходит. Нужно все равно выждать как минимум 10 минут, не подходить, потому что может быть там происходить тлеющее горение этого фитиля, и когда именно вы подойдете, тогда оно сработает. Это тоже очень опасно. Ну и отмечу еще про срок годности пиротехнического изделия. Ни в коем случае не применять, если он истек, потому что в этом случае может непредсказуемо просто сам сработать снаряд и привести к каким-то травмам. Ну и если на пиротехническом изделии есть какие-то видимые повреждения, опять же, да, об этом я уже говорил, не применять их. Это вас обезопасит. Спасибо большое, Петр Иванович. Ну и скажем телезрителям, что любое хорошее настроение, праздничное настроение, это все-таки в первую очередь должно быть бдительность и безопасность. Да, все правильно. Всем хорошего Нового года. Спасибо большое. Это была программа «Интервью» в эфире главного телеканала Республики. Сегодня с нами был Петр Ильин, государственный инспектор Республики Башкортостан по пожарному надзору. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами.